Друзья, всем привет! Сейчас дождь идет. Еще вчера было солнышко, тепло, бабье лето. Когда мы с отцом вчера гуляли. Вот. Ветерок небольшой. Все временно отключаюсь. Вот, друзья. Проверки взрослые. Тетя и Зая. Чихнул один. Слышали? Вот один чихнул. Дюша. Вот отсеки помладше проверки. Давай, фокусируйся. Кушают. Едят. Все время надо. Уже луя. Ну, все уже. Целый день сегодня вообще дождь. Так, ну, друзья. Заканчивать на сегодня. До завтра. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайки обязательно. Ответ это займет пару секунд. А мне важно для продвижения моего канала. Пишите комментарии. Вам не сложно, мне приятно. Кидайте мне донаты на мою карточку Промсвязьбанк. Номер карты уже под роликом в описании. По этой ссылке можете пройти и посмотреть все. Всем пока. Погодка испортилась.